Ситуация странная. Вокруг нас куча спортсменов на гоночных судах. Все стоят в крайнем случае, едут с помощью моторных лодок. Только единственное судно, Сипка-21, которое имеет в данный момент парусный ход. Вы будете смеяться, мы смеемся уже всем экипажем. Леш, сними коллиматорную струю. Вы не поверите, она у нас есть. Мы единственное судно, которое идет под парусами. Все остальные весло мотор. Ну разве же он не молодец, этот Сипка-21. На Фордаке вот такая ситуация.